Настали на Руси тяжелые времена. Мирную жизнь все чаще нарушали набеги ордынцев. Не успевали города и села отстроиться после очередного разорения, как вновь гибли люди и пылали дома. Посеянный хлеб некому стало убирать, а порой и сеять. Опять все пожгли окаянные. Так и месяца не прошло. Папа, иди обедать! Мамку сбереги! Ну, пошла! Силой терпеть больше не могу. Какой уж год одно разорение. С голоду умрем, от страха тени своей боюсь. Не могу я нести крест свой. Больно тяжел он, Господи! Господи, дай другой полегче. Не плачь. Господь услышал твою молитву. Господи, пойдем со мной. Выбери себе новый крест. Господи, сколько же их? Не как княжеский. И не тяжел вроде. А может попробовать? Чем я хуже князя? Не сеешь, не пашешь. Thank you.
братья, судил вам Бог такую смерть принять. Сложили вы головы свои за землю русскую, за веру православную. Помолитесь, чтобы вместе с вами мне у Господа быть, ибо знаю, что послушает вас Господь. Господи, покажи милость свою на рабе Твоем. Да где мне? На что посягнул? Мирно-то как? Спокойно. Живы в помощи вышли. Молиться-то я умею. А что еще надо? Причин, Господи, вы заступник мой, сей прибежище моего. Я готов избавить от сети ловчей, от слив всеми тяжем. Причмо своим осенить тело. Не подкрыли его на крышусе. Оружие не будет тебе истинного. Выпили. Я готов избавить тебя от сети ловчей и от слив всеми тяжем. Хорыгляешься, стукая, мне поклонись. Господу Богу поклоняйся и Ему одному служи. Да, ты великий подвижник, поклонись мне, и весь мир падет к ногам твоим. С великими правителями на равных будешь, зло истребишь. По всему миру пойдет о тебе слава великая. Дары понесут, поклоняться будут. И никто не усомнится в праведности дел твоих. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и добежат от лица Его ненавидящие Его во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи, помилуй. Какой простой. Простой и легкий. Господи, пусть это будет мой крест. Да будет так. Нет, не отдам. Ой! Папа!
Маленечко еще. Живой. Эй, он здесь! Давай, живой! Живой! Ну вот и хорошо. Господи. Знаешь же, тот крест, который ты выбрал, и есть твой собственный, прежний крест. Да будет воля твоя, Господи.